На конкурс дети читай стихи. Закирова Аделя, 5 лет. Сергей Михалков, Лошня и Пень. Я шла по снежной целине, легко и трудно было мне. За спиной у меня ложилась свежая лыжня. Через полянку, по кустам, на горку здесь, под горку там. Я шла на лыжах полчаса и услыхала голоса. И вижу справа от меня другая свежая лыжня. Я решила догоню и перешла на ту лыжню. Встав на новую лыжню, вышла я к большому пню. Опять бегу я по кустам, но горку здесь, под горку там. И выхожу к тому же пню, на ту же самую лыжню. И так весь день, и так весь день. Лыжня и пень, лыжня и пень. Но что за хитрая лыжня, весь день дурачила меня.